Евгений, спасибо вам большое, что доверили свой дом, свою квартиру для ремонта нам. Нам было очень приятно с вами поработать. Спасибо большое вам. В процессе ремонта, конечно же, возникали сложности, потому что это старый фонд, очень много нюансов, старые коммуникации, которые требовали замены. В целом мне все понравилось. Еще раз вам большое спасибо. Спасибо. Всего доброго. До свидания. До свидания.